Спорить с самим астрономом Стекляшкиным, живут ли на Луне кротышки. Такие, как мы. Ага. или же там вообще никто не живет. А, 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 а знайка. Чего знайка? Ну, он тоже э, будет спорить. Ничего я про твоего не Незнайка не знаю. Да я так спросила, просто. Что? Ну, просто я вспомнила, как на него камень с Луны свалился. Ба-бам! Кто ему а? задерживается. Да. Тише, тише, братцы! Мы отправили за ним винтика и шпунтика. Однако, судя по всему, профессор решил отказаться от спора со мной. Что ж, он и прежде не раз заявлял, что мы не сможем... Да, да, еще раз да! Я утверждаю, что всякий, кто посмотрит в телескоп, убедится, что Луна это безжизненное тело, где нет никаких признаков жизни. Я, я посмотрю, я убедюсь. К великому сожалению, в настоящий момент Луна на небе не видна. А вот появится, тогда всех... Мы здесь все собрались, сидим и едим. Ничего понять не можем. Небось, Небось понять, а вот не можем. Можем. Мы полетим на Луну и там все увидим. Как это? Не может быть. Вот здорово. Я согласен лететь хоть сейчас. Вот так, так полетим на Луну и посмотрим. Нет, мы полетим не сейчас. Мы построим большой межпланетный корабль, возьмем значительный запас пищи и воздуха и устроим длительную экспедицию. Ура! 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 Чур я буду рулить. -р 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 -р. Поехали! А почему это? Почему никто не приглашает девочек? Правильно, Мушка, это же неправильно. Да Потому что, дорогая моя, что никто никуда не полетит. Нет такого двигателя, который мог бы поднять корабль из земли и довести его к дунной. Есть! Есть О -о -о. такой двигатель! Он перед вами! Ха-ха! Еще раз ха! Этой силой мы поднимем корабль и направим его на Луну. На луну. Чушь полнейшая. Ну, что это за примитивное устройство? Причем здесь Луна и полет к ней. Я человек науки. Меня не проведет. Ну, и, и где же твоя хваленая невесомость? Но ведь была же невесомость. Была? Была. Вот она, ваша невесомость у меня на носу! Нет, нет и нет! Никогда больше не буду заниматься наукой. Ни-ни- -ни. и думать нечего. Пусть кто-нибудь другой летит на Луну! Пусть кто-нибудь другой найдет на Луне, коротышка! И тогда все скажут, Знайка был прав, и всем станет стыдно. И даже Стекляшкину станет стыдно. Нет! Раз я решил не заниматься наукой, значит не буду! Никогда! フフフフ。 Знайка пропал. Не знайка. Знайка, знайка пропал. Ой, мы должны всем, всем, всем скорее об этом рассказать. А я уже и всем, всем рассказала. Какая ты мушка. Не могла меня подождать. Не обижайся, Ромашечка. Ведь искать-то знайку мы будем вместе. Вместе? А как? А так? За мной. Мы найдем знайку. где же Знайка? Ну вот, никто как ничего и землю. не знает. Так, Братцы, и Винтик пропал. И Шпунтик. А, -а, -а. а ты не Знайка, что думаешь? Да я-то знаю, где Знайка. Ну, знаешь, так и скажи. Да ладно, тебе молчу. Я и так скажу. Знайка после невесомости изобрел эту невидимость. Чего? Сделал такую мазь, намазался и исчез. Вот А винтик? А шпунтик? А он это, на них эту мазь пробовал. На шпунтике спереди, а на винтике сзади. Да я и сам могу стать невидимкой. И не таки, такие буль буль каляки шмяки, Теус, теус, лимпу, пеус, клакс! Я невидимости! Состояние глупости! <свас> вот что! <свас> что? Тут я чего Я тебя Так вот, где знайка? решил построить ракету без меня. А лунный камень нашел кто? Ничего. Я докажу всем, что я тоже это великий ученый. Запросто. Вот возьму и починю этот прибор невесомости. А на рыбах проверю. полетит! Полетит! Ракета к полету готова! Все решено, братцы! Завтра утром мы все летим на Луну! Я открыл простую закономерность. Лунный камень был найден во время полной Луны. Да-да, братцы, нам надо спешить. Камень во время полнолуния заряжается особой лунной энергией и действует всего лишь несколько дней. Не верю! Полнолуние! Полнолуние! Все это антинаучная ерунда! Но это легко проверить. Мы берем прибор. Где прибор? А приборчик-то чу, -чу. Спасайте! У него прибор невесомости! Ой. Так, снимайте с него рубашку. Сейчас я ему искусственное дыхание буду делать. Искусственное? <ганное> да не ну за что! Ой. Где прибор невесомости? Ты куда дел прибор? Садовый твоя голова? Пу пусти! <ганное> Пустите меня, или я за себя не отвечаю. Я ему дам прибор. А, -а, -а ты еще и дерешься? Как мы на Луну полетим? Вот я тебе покажу, как прибор <ганное> <ганное> Эх, Чего же ты молчал? Скажешь, что я когда утонул, сразу прибор за пазуху спрятал. А вы налетели, я вам прибор спас. А вы спас! Да с такими, как ты! За это не полетишь на Луну. Кто я? Ну и не надо. Очень мне нужна ваша Луна. Ну и целуйтесь со своей Луной.